Все, что в нашей жизни происходит, мы как-то странно делим пополам. Если праздник, празднуем с друзьями. А вот с бедой приходим к матерям. Заняты работой и делами, день за днем, в потоках суеты. Мы не часто думаем о маме. Слишком редко дарим ей цветы. И свои болезни носим маме, и обидок не идем делить, и морщинки рисуем сами, позабыв при этом мы прощение попросить. Но мама все равно нас любит, что бы ни случилось, не предаст, все простит, обиды все забудет. Руку, душу, сердце, все за тебя она отдаст.